Жили старик со старухой. Было у них вот столько поля. Пришел один богач, забрал вот столько поля. Пришел второй богач, забрал еще вот столько поля. Тебе видно? Пришел третий богач, забрал еще вот столько поля. Остался у деда вот этот клочок земли несчастный. Он взял его, продал, ну и построил избушку себе с такими ставнями. С такими ставнями избушку поставил. Кусок материала купил. Бабка ему шила вот такую рубаху. Вот такие трусы. И такую шляпу. Ну, живут, поживают тут в одну ночь ненастную. Залез к ним вор. Вот в такой свитере. В такой свитере вор залез. Ну, бабка-то на вора с такими вилами. А дед с пистолетом. Ну и деда, как надо быть, за огнестрел судили. Вот за таким столом. Не ворачивается. За таким столом деда судили. Таким столом деда судили. Бабка ему делает побег. Плыла на нем. Вот на такой лодке. Ну, в скорости лодка там, шторм, все, парус сломался. Дед смастерил двухместную лодку. Плыли-плыли. Раз, одна лодка-то прокудилась. Дед ее залатал. Залатал маломалски. На одной долго не плывешь, но он ее тоже сочинил. Сделал плотик. Вот на этом плотике они доплыли с бабкой до берега. Вот на этом стали жить, поживать и добра наживать. Понравилась сказка? Да. Гоните монетку.